Добрый день, уважаемые зрители! Меня зовут Егор Рева, и я рад приветствовать вас в 34-м павильоне на ВДНХ, в павильоне «Космонавтика и авиация. Российский космос. Создавая будущее». Мы находимся в лектории Российского общества знания, генерального партнера образовательной программы Международной выставки «Форум России», площадки, где каждый из вас может познакомиться с главными достижениями нашей страны, так сказать, прикоснуться к ее истории. Уважаемые зрители, прямо сейчас вам расскажут о последних достижениях в области астрономии и биологии, а также о том, как эти технологии могут перевернуть наше представление о мире. Встречайте громкими аплодисментами нашего следующего лектора, кандидат биологических наук, победитель всероссийского конкурса «Лига лекторов» Тагир Кабиров. Аплодисменты! Тагир, здравствуйте, передаю вам слово. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые гости! Привет, интернет! Меня зовут Тагир, и я приглашаю вас в путешествие к границам неизведанного. Как заметили еще древние философы, чем больше растет наша сфера знания, тем больше ее контакт с незнанием. Поэтому надеюсь, что после этой лекции вы будете не знать еще больше, а возможно даже зададитесь какими-то вопросами, о которых раньше не подозревали. Я приглашаю вас в путешествие, которое будет состоять из нескольких этапов. Но для начала хочу задать вам один небольшой вопрос. Я сам не очень люблю, когда ко мне пристают с интерактивами или вопросами. Я пришел спокойно лекцию послушать, поэтому обещаю, он будет всего один. К тому же мы находимся в павильоне «Космос». Вопрос такой, как называется сверхпассивная черная дыра в центре нашей галактики? Кто знает? Не совсем. Ну окей, называется она «Стрелец А со звездочкой». А почему со звездочкой, может кто-нибудь догадается? Хороший вариант, не совсем. Потому что это круто, потому что это восхитительно, exciting. Да, на самом деле, один из авторов этого открытия, Роберт Браун, он в своей диссертации работал над возбужденными состояниями атомов, excited state of atoms в оригинале. То есть это открытие, так возбудило научное сообщество, поэтому и звездочка. То есть наука, она классная, она интересная, и я надеюсь тоже вас немножко заразить своей любовью к науке в ходе своего выступления. Но перед тем, как мы перейдем, собственно, к различным новым открытиям и интересностям, нужно вспомнить, как мы вообще здесь оказались, и какая существует современная космологическая картина мира. Вот так выглядит, собственно, наша с вами история. Порядка 13,8 миллиардов лет назад случился большой взрыв. Затем была эпоха очень быстрого экспоненциального расширения нашего космоса, который называется инфляцией. Есть вот такая любопытная теория, что наша Вселенная родилась в виде небольшого пузырька, который потом слился с каким-то более крупным пузырьком. Вот как раз это была инфляция. А потом наш пузырь вот этой Вселенной рос и постепенно поглощает другие небольшие пузырьковые Вселенные. И поэтому сейчас у нас идет увеличение скорости расширения Вселенной. Вы знаете, что Вселенная расширяется, и скорость этого расширения увеличивается. Мы знаем о том, что она расширяется, потому что есть так называемое красное смещение, то есть объекты, которые что-нибудь излучают, если они от нас убегают, улетают, то и волны, которые они за собой тянут, они становятся более длинными. То же самое можно наблюдать, эффект Доплера, когда машина мимо вас проезжает, то есть сначала она перед собой звуковые волны толкает, а когда проезжает, уже они растягиваются. Потом, в начале Вселенная была непрозрачной, и света не было, потому что она была очень плотной. Потом в один момент этот свет заполнил всю Вселенную, и сейчас он везде вокруг нас, это микроволновое реликтовое излучение. И потом наступили темные века, потому что были только отдельные молекулы водорода и гелия. И со временем они сконденсировались, и зажглись первые звезды. И прошло уже несколько поколений взрывов звезд, которые обогатили нашу Вселенную металлами. Вот как выглядит на сегодняшний день современная космологическая картина мира. Называется эта модель лямбда CDM, потому что, как это не парадоксально, большую часть нашей Вселенной мы пока до конца не понимаем. То есть существует некая неуловимая темная энергия и темная материя, которые, собственно, правят нашей Вселенной. То, что мы можем фактически наблюдать, с чем можем взаимодействовать, и то, что
можем увидеть и пощупать, да, занимает всего несколько процентов, 4-5% от вот этого вот большого массива. Ну, собственно, лямбда — это вот темная энергия, CDM, Cold Dark Matter — это холодная темная энергия. Тоже, ну, пока непонятно, что это такое. Мы знаем только, что она действует гравитацией, да, с электромагнетизмом не взаимодействует, поэтому мы никак ее не можем увидеть. Вот. И здесь мы также видим вот как раз этот самый микроволновой фон, да, свет, самый первый свет, который идет отовсюду. Может быть, кто-то застал там аналоговое телевидение, вот когда ненастроенный канал включаешь, там идет такая белая рябь. Вот часть этой белой ряби — это, собственно, как раз шум вот этого вот космического микроволнового фона. Но когда родились звезды, там начало происходить кое-что интересное. Да? Ну, звезды бывают разные, там маленькие типа нашего Солнца, они весь этот цикл не проходят, какие-то совсем большие звезды, наоборот, сразу в черную дыру схлопываются. Вот. Но звезды вот средней величины, да, проходят через несколько стадий нуклеосинтеза. То есть в звезде есть вот эти термоядерные реакции, происходящие в ядре, которые давят наружу, и гравитация, которая давит внутрь. И звезда, находясь в балансе, вот она себе спокойно живет. Потом со временем топливо выгорает, топливо становится меньше, вот это давление изнутри ослабевает, и гравитация начинает сдавливать ядро все сильнее, температура увеличивается, и начинается следующий этап нуклеосинтеза. И таких этапов происходит несколько. Да, то есть сначала образуются гели, вот здесь варианты представлены образования гелия, то есть через водород, там дейтерий, тритий, и затем различные варианты образования, ну, вот альфа-частиц или ядер атома гелия. В следующем процессе сжатия, когда температура в ядре достигает 200 миллионов градусов Кельвина, уже формируется углерод. Должно соединиться 3 альфа-частицы, чтобы сформировался одно ядро атома углерода. Ну и часть этого углерода, собственно, вот с вами сейчас и разговаривает. В дальнейшем образуется неон, да, такой инертный газ, которым мы особо ничего сделать не можем здесь. Но там в центре ядра звезды он довольно быстро прогорает, превращаясь в кислород. Кислород, ну, как вы знаете, тоже такая довольно полезная для нас штука. Да, и, как вы видите, ну, то есть, образуется в больших количествах. И, в принципе, у нас большая часть вообще наблюдаемой Вселенной — это водород чистый. И вот довольно много у нас кислорода. И поэтому неудивительно, что самое, в принципе, распространенное вещество во Вселенной — это вода. Да, то есть соединение водорода и кислорода. Вот. И мы с вами сделаны тоже большей частью из воды. То есть, ну, что, в принципе, неудивительно. Потом идет еще несколько циклов вот этого вот самого, да, расширения, сжатия и нуклеосинтеза. Но все это хозяйство заканчивается в тот момент, когда в центре звезды образуется железо. Железо — такая штука, которая уже очень тяжело что-нибудь из него сделать. Это очень стабильный элемент, и поэтому дальнейший нуклеосинтез идти не может. Он останавливается. Все, образовалось железо, дальше оно только растет. Это железное ядро растет, да, его давит все сильнее гравитация. А так как нуклеосинтеза нет, то вот этого вот обратного давления уже очень мало. Поэтому гравитация давит все сильнее. И получается такая интересная штука. Ну, это, вот, кстати, да, про стабильное железо. То есть как синтез, так и распад более тяжелых радиоактивных элементов, все останавливается на железе. Его как бы ни туда, ни сюда использовать больше нельзя. Так вот, когда это железное ядро становится достаточно большим, да, достигает там массы почти 1,5 массы Солнца, происходит такая очень интересная штука. Да, то есть гравитация становится настолько мощной и сильной, что наступают там квантовые эффекты. Электроны, в отличие от бозонов, они не могут одинаковые состояния занимать, поэтому они все падают на нижние энергетические уровни и постепенно просто вдавливаются в ядро, в протоны. Вот здесь на картинке момент вот самого этого вдавливания, то есть вот красные шарики — это протоны, а синенькие — это нейтроны. Да, то есть когда электрон вдавливается в протон, то образуется нейтрон, и он испускает одну частицу нейтрино. Да, вот эта вот маленькая фиолетовая точка здесь на картинке. Без давления электронов ядро коллапсирует с гигантской скоростью, со скоростью в четверть скорости света. Ну и, соответственно, потом вот эта кинетическая энергия отбрасывает вот эти внешние слои назад. Но одной энергии вот этой кинетической недостаточно. И здесь начинают играть роль как раз эти очень маленькие неуловимые нейтрино.
Да, вот сейчас вы сидите, через вас там ежесекундно триллионы этих нейтрино проходят. Но мы этого не ощущаем. Причем и днем, и ночью эта цифра одинаковая, потому что Земля не задерживает их тоже, в принципе. Даже если Солнце с той стороны, все равно нейтрино в нас летит. Вот. Но оно никак, в принципе, с веществом особо не реагирует. Есть такое в радиологии слой половинного ослабления, то есть сколько нужно материала, чтобы в половину ослабить излучение, например, там, нейтронное там, или еще какое-нибудь. Обычно это десятки сантиметров или несколько сантиметров. А для нейтрино это световой год свинца. То есть да, огромное количество материала необходимо, чтобы с 50% вероятностью один нейтрино поймать. То есть они поэтому называются неуловимыми. Но дело в том, что вот как раз в центре вот этой вот нейтронной звезды плотность вещества намного больше, да, в триллионы раз больше, чем у свинца, и поэтому достаточное количество нейтрино улавливается материей, и вот эта вот излишняя энергия как раз и приводит к гигантскому взрыву сверхновой. То есть одна из самых легких, неуловимых частиц, которые, в принципе, казалось бы, ни на что не влияют, приводит к самым мощным взрывам нашей Вселенной. И это очень интересно. Но, как вы видели, там в цикле вот этого вот нуклеосинтеза всего вроде несколько элементов участвуют. А откуда все остальное-то взялось тогда? И вот есть такая прекрасная картинка, которая показывает нам, откуда взялось все остальное. То есть какие другие космические катастрофы привели к образованию всей таблицы Менделеева. Можете увидеть, да, вот здесь взрывы массивных звезд, там, белых карликов, слияние нейтронных звезд и так далее. Но здесь есть серые пятна, как вы можете заметить. То есть некоторые вещества считалось, что в природе не встречаются, мы можем их получить вот как технеций, поэтому так и назван, потому что он получается только там в лаборатории. Но здесь тоже есть интересное исключение. Есть такая звезда Пшивыльского, в спектре которой найдено огромное количество элементов, которых там быть не должно. В том числе и технеций там, не знаю, Калифорнии, Эйнштейни, там, Беркли, чего там только нет. Откуда они там взялись, непонятно. Возможно, термоядерные реакции идут в атмосфере звезды, но для этого нужен какой-то внешний источник энергии, которого тоже обнаружить не удалось. А так как наука такая штука, когда что-нибудь интересное появляется, все сразу стремятся это опровергнуть, или подтвердить, что в принципе одно и то же, то, казалось бы, если были бы какие-то ошибки, мы бы это уже увидели. Какие остаются варианты? Есть там экзотические варианты, что, возможно, существуют острова стабильности, то есть какие-то там очень тяжелые ядра, формально стабильные, которые потом распадаются на вот эти компоненты, найденные в звезде. И в самом-самом конце предположений, когда уже совсем ничего не работает, всегда в самом конце только у нас стоят пришельцы, да, там, aliens. То есть, всегда наука стремится любые возможные объяснения использовать, но не пришельцев. Когда-нибудь это будут пришельцы в любом случае. Есть любопытные свидетельства того, что сверхновые серьезно повлияли вообще на всю эволюцию нашей с вами планеты. Не планеты, Солнечной системы в целом. В принципе, само образование Солнечной системы, скорее всего, и было. То есть вот эти вот взрывы сверхновых привели к тому, что скомпоновался этот газ, и, собственно, потом загорелось наше Солнце. Какие другие свидетельства? Вот видите, мы привыкли, что вакуум — это абсолютная пустота. На самом деле это не так. Да, там все равно какие-то частицы есть, и в среднем в галактике где-то миллион частиц на кубометр встречается. Это очень мало, на самом деле, да, потому что атомы, они крошечные. Но в нашем с вами галактическом окружении где-то на 100 световых лет, вот как вы видите, всего 1000 частиц на кубометр. То есть, скорее всего, вот как раз вот этими вот взрывами большая часть вещества была, ее выдуло. Хотя абсолютной пустоты все равно не существует. Да? Вы знаете, что даже если все удалить там атомы и молекулы из какого-то объема, там все равно будет энергия. Да? Там есть эти виртуальные частицы. Есть эффект Казимира, когда две пластинки ставят рядышком, и они постепенно начинают сближаться, независимо от гравитации, а из-за того, что как раз внешне, извне больше давления виртуальных частиц, так называемых, там больше длин волн помещается, чем между пластинками. Еще одно интересное свидетельство того, что взрывы сверхновой были и не раз происходили. Например, найдено железо-60. Это очень тяжело его очень сделать. Да? Обычное железо у нас 56-е, то есть здесь 4 лишних нейтрона, и нашему Солнцу это явно не под силам, да? Оно образуется исключительно во взрывах сверхновых. И то, что оно найдено в отложениях 2,6 миллионов лет, говорит о том, что оно не могло там быть изначально.
потому что период полураспада, вот интересное совпадение, тоже 2,6 миллионов лет. Бывает так, бывают интересные совпадения, которые просто совпадения. А у нас вот солнечное затмение так интересно совпало, что вот Луна прям точно Солнце закрывает, да? Просто совпадение. Причем Луна от нас постепенно отодвигается и со временем улетит совсем, да? То есть это все не будет. Что еще? При взрывах сверхновых вот эти все частицы, различные формы энергии, ну, так, душем проливаются в атмосфере, да, вызывают каскадное образование других частиц, и все это хозяйство может достаточно серьезно влиять на живые организмы, да, то есть, ну, это некая радиация, которая не совсем полезна, и при взрывах сверхновых в течение нескольких лет увеличивается во много раз поток таких частиц, вот, например, мюоны. Такие интересные частицы, они как электроны, только тяжелые. В 207 раз тяжелее электрона, все остальное то же самое. И вот эти частицы, у них на самом деле они живут недолго, 1 миллисекунду примерно, они живут в лаборатории. И это, кстати, стало одним из многих подтверждений теории относительности Эйнштейна, когда фиксировали количество мюонов где-нибудь там высоко в горах и на поверхности Земли. И цифры не бились. Вот. Ну а потом приняли во внимание то, что эти частицы летят с релятивистскими скоростями, то есть близкими к скорости света, их внутреннее время замедляется. А вы знаете, что чем быстрее вы двигаетесь, тем медленнее течет ваше внутреннее время. Поэтому они не так быстро распадаются. В итоге бомбардируют там все подряд, но чем ты толще и больше, тем больше в тебя их попадает, и тем больше всяких повреждений приводит. Даже мелководные всякие виды сильно пострадали, но вот те, кто поглубже плавал, им, в принципе, это не страшно. Также мы прямо в летописях имеем подтверждение вот этих самых взрывов сверхновых, то есть вот в 1054 году там, китайские, индийские, там, ряд других свидетельств описывают, показывают, что там горела яркая звезда, в безлунную ночь она прям отбрасывала тень даже, то есть какой-то мощный источник света на небе. И сейчас мы видим, что осталось вот с тех времен, да, там 1000 лет назад. Осталась вот такая крабовидная туманность, она уже разлетелась там, на 11 световых лет, это вот остаток сверхновых. Сейчас мы регистрируем их довольно много. В нашей галактике эти события происходят относительно нечасто, там 1-2 раза в 100 лет. Вот. Но есть еще более мощная штука, да, при коллапсе быстро вращающихся звезд. А вообще почти все, ну, насколько мы можем понимать, почти все вращается. Да? И там черные дыры вращаются, что приводит к кольцевой сингулярности внутри. Так вот, образуются так называемые гамма-всплески, и они очень мощные, очень узконаправленные потоки вот этих вот высокоэнергетичных фотонов, которые могут приводить, ну, к каким-то серьезным проблемам в атмосфере, да, потому что эти лучи, они дробят. У нас атмосфера из чего состоит? В основном это азот и кислород, да, обе молекулы из 2 атомов, и эти молекулы ионизируются. Разрушается озон, а без озона возникают всякие проблемы с ультрафиолетом, с увеличением там, мутаций и так далее. Вот, то есть, ну, у нас в радиусе опасности порядка там, 100 миллионов, ну, сотни миллионов звезд, которые теоретически могут принести нам неприятности, если так вот повезет, что в нас именно таким лучом выстрелят. Вот. Но подождите, какие вымирания? О чем мы говорим? Мы начинали с элементов химических, и вдруг кто-то вымирает. Что же произошло? Откуда, да, появилась жизнь? Вообще, да, Вселенная, она стремится к максимальному увеличению энтропии, то есть там термодинамика, да, вообще законы Вселенной говорят тому, что она стремится максимально рассеять энергию и, ну, в итоге к тепловой смерти стремится, да, то есть в итоге все развалится, ничего не останется, кроме там бесконечно растянутых фотонов. Вот, поэтому вот эти законы природы, они благоволят тем молекулам, которые могут эффективно использовать энергию и эффективно ее рассеивать. Вот. И появляются некие репликаторы, ну то есть просто молекулы, которые лучше это делают, которые могут использовать эту самую энергию для того, чтобы делать копии себе подобных. Потому что на самом деле мы, вот даже Солнце нам дает по большому счету не энергию, а именно низкую энтропию, порядок. Потому что если мы как бы, ну, возьмем абсолютные величины по модулю, то есть сколько энергии мы от Солнца получаем, столько же Земля обратно и выбрасывает. Просто эта энергия менее упорядоченная. Мы выделяем, ну, то есть планета выделяет ее в инфракрасном диапазоне, там на 1 фотон, поглощенный от Солнца, планета выбрасывает 20. Но как бы, по сумме энергии они одинаковы. Вот. Соответственно,
один репликатор, который образовался на основе углерода, оказался самым, лучше всего делал вот это вот использование космической энергии. И углерод, он сам по себе очень такой дружелюбный химический элемент. Да, на основе углерода гораздо больше соединений, чем там, вся остальная таблица Менделеева может сделать. Неудивительно, что и вот этот репликатор на основе углерода, он тоже стал таким эффективным. Причем мы так до конца не знаем, что такое жизнь. У нас не с чем сравнивать, во-первых. Во-вторых, нет каких-то конкретных критериев. Мы не можем поставить четкую границу между неживой природой и живой природой, потому что очень много каких-то промежуточных вещей, всяких разных других форм репликаторов, типа, например, вы знаете про вирусы. Вирусы тоже кто-то относит к живому, кто-то к неживому. Но в целом это просто какой-то кусок генетики, ДНК и РНК, который в белковой оболочке завернут, позволяющим проникать в клетку. Вот. Но вроде как хотя бы они там размножаются, используют клеточные структуры, можно отнести к живому. Но есть такие вещи, как просто отдельные молекулы. Вироиды — это просто молекула РНК. Она использует РНК-полимеразы внутри клетки и просто копирует себя. Все. И есть прионы. Прионы — это protein infection, то есть это белки, которые способны вызывать инфекционный процесс, потому что они как-то неправильно закручены. А у нас белки, там есть первичная структура, вторичная, третичная, и биологическая функция белков связана в основном именно с их конформацией, с формой трехмерной. И то есть, имея одинаковую химическую формулу, вот эти прионы, они могут быть как-то не так закручены, не так, как наши родные белки, и могут вызывать всякие там тяжелые заболевания, вялотекущие. Вот. Есть еще такая интересная штука, как трансмиссивный рак. Вы знаете, что при воздействии радиации, в том числе, повышается риск развития онкологических заболеваний. У нас в организме очень много механизмов, которые не дают раковым клеткам размножаться. И в принципе можно представить себе клетку внутри организма как тоже отдельный такой юнит эволюции, который думает, что я буду просто клеткой кожи, упаду как перхоть и все про меня забудут. Может, я лучше буду увеличиваться, разрастаться, проращивать сосуды в свою сторону и, собственно, развиваться. И так у нас развиваются, растут опухоли, развиваются заболевания, но это тупиковый путь, кажется. То есть, как и у вирусов, вирусу не полезно убивать своего носителя, потому что он погибает с ним. То же самое и раковые клетки, вроде как, стал ты большой красивой опухолью, а в итоге организм твой умер, и и ты тоже закончился. И есть вариант трансмиссивного рака, то есть раковые клетки, которые могут каким-то образом перебираться в другие организмы. Это в водной среде у двусточных моллюсков наблюдается, у тасманийских дьяволов, которые друг друга за мордочки кусают, передаются таким образом. И можно себе представить, сейчас такие исследования тоже ведутся, о том, что это отдельная раковая клетка, попав в окружающую среду, она начинает самостоятельно жить и в итоге становится новым видом, потом многоклеточным видом, а потом опять. То есть разные есть интересные варианты, и сейчас активно ищут эти вещи. Буквально недавно стало известно об еще одном репликаторе, буквально месяц назад вышли статьи, так называемые обелиски, то есть это тоже некие такие генетические структуры, РНК содержащие, но они еще и какой-то белок кодируют. Пока непонятно, что они делают, то есть только недавно открыли, будут разбираться, понятное дело. Обнаружены в половине всех бактерий в нашей ротовой полости и в 7% бактерий с другого конца, которые выходят. То есть явно их много, что они делают, пока непонятно. Еще очень интересная штука такая есть, эгоистичные гены. Опять же, как раковая клетка пытается отдельно от организма жить, а так и ген тоже. Вообще эгоистичный ген — это такая книга была у Ричарда Докинса. Здесь смысл в чем? То есть при образовании половых клеток гамет идет такое деление, мейоз, редукционное деление, когда увеличивается генетическое разнообразие, то есть получается в итоге во втором цикле деления 4 гаметы, 4 клетки, у всех разная генетика. И есть такой подлый ген, который считает, если меня не будет в этой гамете, то не доставайся ты никому, пусть все умирают. И, соответственно, этот ген производит как яд, так и противоядие. Соответственно, если у тебя этот ген в гамету не попал, то гамета погибла, она не может себе противоядие сделать. То есть вроде, такая классная стратегия получилась у отдельного гена, чтобы размножаться дальше, но для того вида, который он представляет, понятно, это не сильно полезно. Это тоже какое-то ограничение накладывает. Но тем не менее,
Да, все вот эти разные варианты говорят нам, насколько разнообразна, многогранна жизнь. Еще одно недавнее исследование показывает нам, что, возможно, вирусы, они вообще, в принципе, помогли появиться нам. Ну, потому что мы вот такие обезьяны с большими мозгами, да, для них, для того, чтобы хорошо передавали сигналы, нужна вот эта оболочка у нейронов, миелин. Да, некая изоляция, которая позволяет, собственно, снижать потери там, при передаче информации. Вот. И, собственно, вот этот самый миелин, да, он тоже кодируется неким куском там, старого ретровируса. То есть если этот ген отключить, да, сделать ему нокдаун, вот здесь в примере, то, собственно, нейрон вырастает без этого миелина. Ну а у нас, собственно, весь мозг, да, все наше там белое вещество связано с функционированием вот таких клеток. Также мы с вами все к животному относимся, да, к царству животных. Животные чем отличаются? Ну, много чем отличаются, но в основном у них есть, то есть они кого-то едят, у них есть рот, там, либо по умолчанию какая-то дырка в организме, либо они там как-то себе впячивания какие-то делают, да. Вот. И была такая проблема, то есть Кембрийский взрыв, да, это гигантский всплеск биоразнообразия животного царства, которое не совсем понятно откуда взялся, если животные только-только появились. И вот недавние исследования нашли вот такие симпатичные кружочки там в углу. Это вот как раз организмы, их отпечатки, найденные в слоях уже возрастом миллиард лет примерно. Вот там два вида клеток, его так назвали байцеллом, да, две клетки. То есть вот этот внешний и внутренний. И похожи на животные клетки. То есть, ну, во-первых, там ядрышки есть, эукариоты это явно. И животные клетки чем отличаются? То, что у них нет клеточной стенки. Да, у бактерий, там, у грибов, у растений у них есть клеточная стенка, либо там хитин, целлюлоза, мурин, что-нибудь еще. Вот. А у нас такого нет, у нас мягкие клеточки, и, собственно, вот этот бицеллум считается, что может быть прародитель животного. Вот. Ну и чем сложнее становится жизнь, тем больше у нее появляется каналов, как бы петель обратной связи с окружающим миром. Ну а в результате, чем больше у тебя связи, обратной связи с миром, а там еще в этом мире какие-то другие организмы бегают, кто-то тебя съесть хочет, там, ты кого хочешь съесть, и тебе приходится прогнозировать, да, то есть заглядывать в будущее, как поступит тот другой, как мне поступить, чтобы выиграть в этой конкурентной борьбе. И в результате вот формируется некое сознание, да, и самосознание. Но опять же, это пока такая сознание, это одна из больших загадок науки. Вот. Но тем не менее мы не можем как бы его понять, да, пока, но мы можем какую-то классификацию придумать. Вот, например, там, вот, у растений тоже есть обратная связь с миром, да, они ощущают там, концентрацию газов, там, свет как на них падает, там, гравитация в какую сторону тянет, там, гусеницы их ест, когда тоже они понимают, что что-то происходит. Вот, соответственно, у животных, которые уже бегают в трехмерном пространстве, у них больше этих обратных связей. Ну а у социальных животных еще больше. Да? Социальные животные, и мы в итоге тоже вынуждены еще и обращать внимание на поведение, на лица, на эмоции. И сознание еще как некий способ избежать ошибок, когда вот Буриданов осел, может, слышали, да, вот у него там две кучи сена, он не может выбрать, какую съесть, в итоге помер от голода. Да, ну и такое как бы может случиться, то есть у тебя есть два стимула, один тебе говорит бежать, другой тебе говорит там наоборот. Да, то есть есть еда, но опасно к ней подходить. Если эти два стимула разнонаправленные, но одинаковые как бы по силе, то в итоге ну, ступор наступает. И нужно какой-то вот сверху какой-то, да, надзорный орган, который в итоге выбирает, что делать, бежать там или бороться, вот как сознание. Это так, один из вариантов. Жизнь появляется не везде, понятное дело, нужна жидкая вода для того, чтобы жизнь сформировалась. Так называемая зона Златовласки вокруг звезды, вот, например, да, там, где достаточная температура для формирования жидкой воды. Ну, по крайней мере, та жизнь, которую мы знаем, да, всей нужна вода. Так как раньше было очень горячо, а сейчас очень холодно в космосе, то в какой-то момент, ну, как бы вся Вселенная была комнатной температуры, условно говоря. Да? И, соответственно, везде возможность жидкой воды была, и, соответственно, везде так иначе могла зародиться жизнь. Как раз-таки такая простейшая жизнь, которая ну, повсеместно присутствует. Потому что у нас, как только планета остыла, там вода сконденсировалась, жизнь появилась практически сразу. Да, это вот ну, один из вариантов того, почему простая жизнь распространена. Возможно, бактериальная жизнь вообще везде есть. Да, вот такая простая жизнь. Но есть парадокс Ферми. Почему молчит Вселенная? Мы не слышим никаких сигналов, мы не видим никаких признаков какой-то более-менее развитой жизни, не говоря уж о техногенных цивилизациях.
Да, есть там много вариантов, великие фильтры так называемые, то есть что удалось преодолеть нам, но очень тяжело преодолеть всем остальным. Там, ну, у нас много, да, факторов. У нас Луна необычно большая, там орбиту стабилизирует, там, Юпитер нас от комет защищает, там, магнитосфера есть, ну, очень много всего. Вот. То есть жизнь, она очень ценная. Вот это наша, особенно продвинутая жизнь, может, мы вообще одни пока в галактике, самые умные такие вылезли. И очень обидно будет потерять в результате какой-то катастрофы, а что-нибудь обязательно случится. Да, там астероид прилетит очередной, там, еще что-нибудь, гамма-всплеск, ядерная война и что-то еще. Поэтому, чтобы цивилизация не кончилась с этой катастрофой, ну, конечно, хотелось бы, чтобы у нас был какой-то форпост цивилизации где-то еще. Да, чтобы у нас была какая-то там база. У нас есть там, не знаю, банки семян и прочее, но если некому будет потом их достать и заново запустить, то как бы смысла в этом нет. Вот. Ну и несколько, да, открытий как раз в космологии таких относительно недавних. Ну, во-первых, мы знаем, что существуют гравитационные волны, да, гений инженерной мысли позволил нам их зафиксировать, собственно, от слияния черных дыр или нейтронных звезд. Да, вот. И в момент, когда вот эта последняя фаза вращения и происходит слияние, например, двух черных дыр, выделяется просто гигантское, колоссальное количество энергии в виде гравитационных волн. И вот часть мы их можем фиксировать. А так как у нас есть такие вот как бы, ну, как часы, что ли, пульсары, вот эти остовы мертвых звезд, которые крутятся с определенной скоростью, и сигналы их, ну, известны, да, вот сколько раз в секунду, например, да, приходит сигнал, или в минуту. Вот. И, соответственно, за счет того, что у нас очень много этих пульсаров имеется, вот эти PTA, это пульсар Time and Array называется, вот, то есть можно оценить, то есть сравнить там попарно и оценивать как раз вот как изменяется скорость прохождения этих сигналов за счет растяжения пространства-времени. Еще одна интересная загадка, которая, возможно, была решена недавно, это то, где все черные дыры средней массы. То есть мы в космосе наблюдаем только либо черные дыры звездной массы, ну, то есть вот как вначале описано было, да, когда звезда коллапсирует в черную дыру. И у нас есть гигантские сверхмассивные черные дыры в центре галактик. Но в серединке пустота, то есть у нас нету черных дыр средней массы. И, собственно, была проблема, как они появляются вообще, в принципе, если вот, ну, звездные не успевают, сколько их ни корми, они не успеют разрастись в миллиарды солнечных масс. Вот это скопление галактик — это гигантская гравитационная линза, которая позволила как раз заглянуть очень далеко. И этот квазар, ну да, он не совсем моложе 500 лет, наверное, ну где-то так. Это немножко старый вариант презентации, ну ладно. Но смысл в том, что такое может произойти только если это не звезда росла, да, не черная дыра звездной массы росла, а если сразу просто гигантское облако газа сразу хлоп и в черную дыру превратилось. И на самом деле, если мы возьмем какую-нибудь большую черную дыру там, размером там, Солнечную систему, то в ней не так много массы, как вы могли подумать. То есть если нашу Солнечную систему заполнить там, сахарной ватой, она схлопнется в черную дыру. Этой массы будет достаточно. Еще одно интересное открытие — это космические лучи высоких энергий, которые летят откуда-то и непонятно откуда. То есть там, откуда они прилетели, ничего нет. Да, как будто они летят из пустоты. Космические лучи — это одиночные либо протоны, либо ядра атомов, которые тоже летят с гигантской скоростью. Представьте, одиночная вот эта субатомная частица может нести энергию, равную там, теннисному мячу на подаче профессионального теннисиста. Вот. Поэтому, когда, понятное дело, такие частицы попадают в атмосферу, они вызывают тоже вот эти каскадные реакции, они пробивают атмосферу, там потом молнии по ним ходят, ну и, в принципе, могут там, попасть вам в голову, и вы забудете там, билет на экзамене какой-нибудь, да? Вот, или там электронику повредите. То есть космические лучи, да, это реальность. Ну, давайте тогда, раз там все такое интересное, слетаем куда-нибудь и посмотрим, да, какой-нибудь ближайшей звезде полетим. Казалось бы. Вот. Но на самом деле все удручающе тяжело и вряд ли достижимо. Потому что огромное расстояние нас отделяет, да, ближайшая звезда Proxima Centauri, там 4,2 световых года. И при современных технологиях, даже при достаточно продвинутых технологиях в будущем,
это очень непросто. Но мы можем какие-нибудь там нанозонды отправить, по крайней мере, им тормозить не нужно, чтобы какую-то информацию собрать. Большая часть звезд во Вселенной — это вот такие вот красные карлики, они будут жить очень долго, но жизнь проблематична у таких звезд, потому что там вот в этой как раз обитаемой зоне очень жесткое излучение, и они еще приливными силами повернуты одной стороной, скорее всего. Вот. Но тоже там есть всякие варианты. Не обязательно жить на планете, можно жить на спутнике вокруг газовых гигантов. Ну вот некоторые другие наши ближайшие соседи, да, куда можно полететь, но опять же есть проблемы. В Марсе это проблема тоже с отсутствием магнитного поля, с недостаточной гравитацией. Ну, человек будет не очень себя уютно чувствовать в таких условиях, на длительном отрезке, по крайней мере. У Венеры есть один плюс, то, что она по размерам похожа на Землю, то есть там гравитация примерно такая же, но там прям на поверхности вообще жить невозможно. Но где-нибудь в облаках можно найти такой вот уровень над поверхностью планеты, где будет давление в одну атмосферу, и там что-нибудь можно делать. Еще одно перспективное направление исследований — это спутники газовых гигантов. Да, у нас там десятки, уже под сотни, наверное, спутников у планет нашей Солнечной системы. И часто они имеют интересные какие-то внутренности, связанные с пыляными действиями или с наличием горячего ядра. То есть снаружи часто бывает ледяной панцирь, да, внутри горячее ядро, значит, где-то в серединке есть жидкая вода. Ну, а там, где жидкая вода есть, там всегда можно что-нибудь поискать. Я очень надеюсь, что я доживу до того времени, когда вот к какому-нибудь такому спутнику мы сможем прилететь и посмотреть, чего там внутри. То есть там либо ничего нет стерильно, так неинтересно, либо там есть вот такая жизнь, очень похожая на нашу, как бы, ну да, нормально. Вот, либо там что-нибудь совсем экзотическое есть, тогда это совсем другое развитие дальнейшей науки. Вот. Ну, спутники, да, Сатурн, Юпитер, вот Титан тоже такой интересный, скрытый облаками от нас мир, углеводородный. Вот некоторые проблемы освоения дальнего космоса, да, то есть нужно разгоняться, потом полпути тормозить, там что-то есть, еда, она вся портится, она разваливается просто за счет квантово-механических сил на протяжении там длительного времени, ее нужно выращивать там постоянно. Ну и как люди себя поведут при длительной зарядке, тоже непонятно. Ну, главная проблема космоса — это радиация, да, от нее никуда не денешься, и нужны какие-то щиты, ну, по крайней мере, на носу корабля, потому что основная радиация будет в нос бить. Задержка связи с Землей там, и всякие другие риски, которые, в принципе, делают космические путешествия очень-очень-очень опасными. Вот. К тому же это все очень дорого и вообще надо построить изначально, да? Вот. А для этого нужна там глобальная кооперация, но и насколько весь мир может в таких проектах участвовать, пока, в принципе, непонятно. Вот. Поэтому рациональнее, конечно, осваивать более близкие миры, да, вот тоже там парить в облаках Венеры, строить на Марсе какие-то города, начать с освоения Луны, по крайней мере, там много чего интересного, там да, есть топливо, ну там не мешает атмосфера всяким наблюдениям, да, может телескопы всякие строить, там меньше гравитации, легче выпрыгивать на орбиту. Вот, поэтому это первый наш такой космический задний двор. Ну и в итоге, пока мы не можем улететь далеко, надо, по крайней мере, позаботиться о нашей с вами планете. Да, это единственное место, где мы можем выживать, насколько мы сейчас знаем. И у нас очень много проблем, да, в современном мире, связанных с экологией там, и всем остальным. Вот. Времени много осталось, буквально немножко еще в будущее тоже, вот буквально там недавно вышла статья, где тысячи экспертов по искусственному интеллекту дают свои прогнозы о том, как он будет развиваться. И вот синенькая полоска — это то, как они думали в прошлом году, а красненькая — это уже как они, то есть в 22-м и в 23-м, да, позапрошлом и прошлом. И ожидания, они все приближаются. То есть есть вероятность, что да, ну, как бы роботы заменят все, насколько там, ну, кому-то хорошо, кому-то плохо, да, тут разные варианты. В целом это прогресс, конечно, который нашему человечеству должен помочь. Ну и проблемы у нас большие с биосферой, проблемы снижения биоразнообразия, там умирают опылители, летающих насекомых очень мало стало, нефтяное загрязнение, микропластик, нанопластик в плаценте там, и ну, прочее. Вот эти все проблемы как надо решать. Но все это решаемо. Да, вот опять же, наука помогает избавить нас от большинства вот этих вот проблем. Она позволяет решить
любые проблемы, в принципе, да, если мы достаточно упорны, мы можем вернуть к жизни там, вымершие виды, да, можем сделать новые. Сейчас мы частично это делаем, да, есть генетическая инженерия, которая бояться не стоит. Это продвинутый нормальный способ получения нужных нам свойств в организмах. Со временем, да, долететь нам тяжело, мы такие все мягкие и разрушаемся под действием радиации, но мы можем использовать какие-то самореплицирующиеся системы, роботы, которые сами будут себя строить из звездной пыли и свою какую-то систему выстраивать. Ну а может быть, да, когда-нибудь мы сможем разгадать тайны сознания и уже передавать его там лазерным лучом куда-нибудь в космос на огромные расстояния, управлять бессмертными аватарами, ну и в целом увеличивать свое присутствие во Вселенной для того, чтобы покорить планеты и даже звезды с черными дырами. В этой невероятно удивительной Вселенной. Спасибо, друзья. Тагир Кабиров, аплодисменты погромче, прошу вас. Тагир, у нас осталось совсем немного времени, и у меня для вас один вопрос. Кажется мне, рано или поздно, но наша планета перестанет существовать в этой Вселенной. Расскажите, как вы считаете, наше человечество доживет до этих дней? Будем надеяться, что доживет, да. И это не кажется, понятное дело, да, планета исчезнет, нас поглотит Солнце, и рано или поздно, в любом случае, здесь жизнь закончится, и планета наша закончится. Поэтому основная задача, да, охота думать не только про там, своих детей и внуков, а про какие-то будущие там, поколения через миллион лет. Очень хотелось бы, чтобы мы нашли возможность либо покорить новые миры, либо покорить новые формы существования, когда нам не нужны будут планеты. Спасибо, аплодисменты. Тагир, мы были рады видеть вас сегодня в нашем лектории. Приходите к нам еще в гости, будем с нетерпением ждать. Спасибо большое. Спасибо. Уважаемые зрители, у нас в гостях был кандидат биологических наук, победитель всероссийского конкурса «Лига лекторов» Тагир Кабиров. Аплодисменты. А с вами было Российское общество знания, я его ведущий Егор Рева. Узнавайте новое вместе с нами каждый день. До новых встреч!